Всім привіт! Всім привіт! З вами Вітя. І ми будемо завантажувати, як завантажити людина бензопилу. Ой, не в YouTube. Майнкрафт. Заходимо. Ой, зайшли ми. Пишемо. Мод на Майнкрафт. Вот, мод на Майнкрафт. Ми пишемо вот це. Мод на Майнкрафт. Оце. Коли списали, нажимайте, нажимайте. Потім, що далі, треба заходити сюди. Воно у вас скачається. Потім відкривайте його. І пишете. Ой, реклама. Пишете. По-англійському. Тут наче ман, коротше. Щось навколо ман. І шукаєте. Вот, можна установити цей мод. Да. Ну, тут різні є на чоловіка бензопилу, це є. Ви наче що, і написано «Установить». Установите мод, устанавливаете, там качаете, ну, дальше вы думаете, сами умеете. Следующее, что сказать. Этот мод не такой жесткий, но если вы хотите нормальный, красивый мод, то я вам покажу его. Вот он. Такой у нас модик. Да, он, конечно, классный. И можно посмотреть, давайте посмотрим как раз рекламу его. Да. Его можно смотреть, я его покажу. А потом пройдем дальше. Давай, реклама, закинь чогося. Так, що це таке? Тут я вам расскажу. Тут он типа, тут где этот пропас, он говорит, он любил ту собачку, она умерла с ним. Но она умерла, но теперь вся собака вселила из него. И в него появился шнур. Он тянет, и он стоит человеком, он не закрывает. У нього дуже много минути. І будь чоловіком бензопилою. У мене тільки 10, наче ви скачали мод, тільки 10 було мод. Оце як він робить. Ох,
Все, мы посмотрели. Выходим. Перемещаемся назад, где мы были. Вот, в теории вы нажимаете сюда. Сюда написано ну це как завантажити. Як там установить? Ну, я теперь говорю по-українському, а не по-російському. Так, зараз надо почекати. Все, воно почти вже. Це. Що далі робити, я вам зараз покажу. Тепер я говорю більше по-українському, бо я не росіян. Я стараюсь говорити по-російську. Тут є цей мод, не вдалося. Що це мені приходить? Так, вы устанавливаете этот мод, заходите сюда, и вас должно, сейчас я вам покажу. Ну, вот этот мод. Вы тут листаете до конца. И вас должно это вот этот всей слой, вот цей и вот цей. Цей сей слой дуже, коротше, до кінця. От сюди не включати. Отсюда починати зверху. Отсюда. Ну і ще треба включити радіус світорушення. Оце треба ще включити. Оце теж треба включити. Коли це включили, це включити треба, звісно. Да, там мы все включили, это все. Вот это все. Начинаем мы звідси. А заканчиваем звідти. Все понятно? Вы заходите и граєте. Все. И все. Ничего вам не можно такого искать больше. Ну все, да, такой мод интересный. А зато человек на мод, давайте я его и расскажу. Зайдемо, подивимося, що в нього там. Що це таке взагалі? Заходимо. Що це таке? Тут нема. Просто нема реклам. Ну ви так само, ви так не робите. А это я уже расскажу в следующем ролике, конечно, про свой мод. Я потом как раз поиграю. Я же снимал ролик, но он у меня не получался. Тут еще купа есть моды разные. Короче, это классно. Тут на кого хочешь даже можно установить. Даже чуть. А иначе я напишу... Не пам'ятаю, як воно правильно пишеться. Ось воно по-другому пише. Не так воно пишеться. Ну и короче, там на якісь еще є купа, короче, моди. Вот, смотрите, какие скины. Скины є разные. На выживание на одном блоке. Так, а мы тут делаем, пишем скин на оце. І пишемо оце, наверно, бо я хочу скін написав, скін. Правильно я написав скін, результат на це. Нема, скини таких нема. Тут у нас разное, что можно найти. Да, вы можете устанавливать этот мод и играть. Все.
Всім пока-пока. З вами був Вітя. Всім пока-пока. Так. Що вам далі не можу вам розказати? Скачайте Telegram, заходите і пишіть. Тут вводіть, ну, конечно, всім привіт. Всім привіт. Нема такого результату. Як воно там? Всім привіт. З вами Витуха, короче. Витуха. Ходите, заходите в мою группу, и тут пока ничего такого нет. Одно и надо сделать. Надо одно сделать. Сейчас треба еще одно. И играйте. Всем пока-пока.